Добрый вечер, представьтесь, пожалуйста, не фамилию, название команды. Дип 2000, Александр Чернов. А, Прокомментируйте, пожалуйста, сегодняшнюю игру что, нашей команды, что и не сложилось сегодня. Сегодня, можно сказать, ничего не сложилось с самого начала. Игра пошла не та, которая обычно у нас складывается. Борьбы не получилось. И ворота вылетали, можно сказать, в одну сторону. Только. И мечи влетали только в одни ворота. Не сложилось. То, что вам, к сожалению, пока не удалось набрать ни одного очка в турнире, как-то влияет на ваше настроение перед играми? Да я бы не сказал, что как-то влияет. Приходим на игру, настраиваемся каждый раз. Но в этот раз, как-то, видимо, перегорели или не так, как обычно бывает, потому что борьба у нас была в каждом матче, но в этот раз... Ее не было практически.